Однажды, когда мне было 7 лет, родители пошли в кино. Было уже поздно, и братья спали. Они были старше меня, поэтому я думал, что они еще не ложились, поскольку обычно они засыпали позже. Я готовился ко сну, когда услышал стук в дверь. Я думал, что родители были дома, и поэтому решил открыть дверь. Я спросил, кто там, но никто не ответил. Послышалось, подумал я, но все же это немного напугало. Стук послышался снова, но на этот раз он был громче. Я опять вернулся к двери, но там никого не было. Я побежал в свою комнату и спрятался под одеялом. Стук раздался в моем окне. Поскольку комната, где я спал, находилась на 2-м этаже, я сильно испугался, чуть не закричал. Стук становился все громче и страшнее. Затем я услышал звук подъехавшего автомобиля. Родители наконец-то были дома. Я громко стал звать папу и маму. Они вошли в дом, успокоили меня и сказали, что никого не видели внизу на улице. Никогда я больше не слышал этого ужасного стука.